дружно в ряд. Твирлингистов наш отряд. Твирлинг полюбили мы, не защитили этой жюри. Я давно мечтала заняться твирлингом, и вот наконец-то моя мечта сбылась, и наконец с моими лучшими друзьями поехала такую удаленную поездку. Я очень рада. Поездка очень понравилась. Мы нисколько не пожалели, что поехали в Туапсе на стажировку. Пусть дорога была настолько долгой, но мы получили просто столько много эмоций. Хочется выразить благодарность Елене, Джулии за то, что работали с нами, и нашему тренеру за то, что дала нам такую возможность. Спасибо. Работы закончились незабываемые дни лагерной смены в нашем спортивном тренировочном лагере Туапсе. По дороге домой мы также обсуждаем, вспоминаем те приятные минуты отдыха, развлечений, но самое главное — тренировок с нашими незаменимыми профессионалами, тренерами из Франции Еленой и Джулией. От лица всех детей, родителей, которые отправляли детей на отдых и на работу, мы благодарим вас, наши дорогие, за ваш труд, за ваше внимание, за ваше трудолюбие. Вы занимались с нами не раз, не два, а 3 раза в день. Это, я думаю, что даст очень большие результаты в будущем. Мы благодарим организатора нашего лагеря Ирину Валентиновну Войцеховскую, которая помогала нам, организовывала наши трудовые будни, наши отдыхи. И самый главный итог нашего лагеря — это первый Кубок Черного моря, где были восторг зрителей, приятные эмоции от самих участников, самих спортсменов. Мы были очень рады, что кубок завоевали наши 2 замечательных спортсмена, это Даниил и Елизавета. Ваши впечатления? Круто! Замечательно. Классно! Отдых был просто... Класс!